Думаете, французский бульдог — это просто забавная спящая плюшка? Подождите, не спешите. На самом деле эта порода — настоящий храбрец с сердцем льва. Они были выведены в Англии, а не во Франции. Главный секрет их обаяния — это не только уши летучей мыши, но и их преданность. Они идеальные компаньоны, которые чувствуют ваше настроение и всегда готовы утешить. Они маленькие, но требуют особого ухода, от складочек на морде до гипоаллергенного корма. Хотите знать, как сделать их жизнь счастливой и здоровой? Все самое важное о френчах, их здоровье и смешных моментах уже ждет тебя в нашем телеграм-канале. Ссылка в профиле, подписывайся.